Итак, есть ли еще другие предложения по порядку дня работы нынешнего пленарного заседания? Пожалуйста, Виталий Валерьевич. Есть просьба дополнить повестку дня земельных вопросов, которые мы вчера рассматривали на фракции, те заявления, которые поступили после комиссии. Всем штук. Спасибо, Антонина Петровна. Там же изменение вопросы, есть. только с голосом. По предложению председателя земельной комиссии, внесенному в начале нашей сессии, э Виталий Валерьевич докладывает по э заявлениям граждан, которые поступили в менее чем в 10-летний термин.